الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Пусть Аллах примет наше поклонение, простит наши грехи и умертвит, будучи мусульманами. Слава ля иляха илляллах, Мухаммад Расулюллах. Алхамдулилля, по милости Аллаха, мы сейчас находимся в самое благоприятное время, в самом благоприятном месте для нас. То есть это последние 10 ночей Рамадана и в доме Аллаха. Это милость, которую Аллах Субханаху ва Тааля по отношению к нам проявил. И мы за это должны быть благодарны, понимать сладость, суть, величие того, что Аллах Субханаху ва Тааля нам даровал. И сегодня хотел бы остановиться на суре. Она не совсем большая, но смысл, который Аллах Субханаху ва Тааля заложил, велик для нас. Это 97-я сура, которая называется Аль-Кадр. Кадр. Да? То есть все мы сейчас в ожидании этой ночи. Ночь, которая лучше, чем 1000 месяцев. Ночь, которая может предопределить наше будущее. И вот здесь Аллах Субханаху ва Тааля из 114 сур именно выделил ее, указывая то, что она очень величественная. В году, скажем, чуть больше 350 ночей в лунном календаре, да? 350, скажем, 354 или 355. И вот именно эту ночь Аллах Субханаху ва Тааля выделил. И сначала он что говорит? А'удhu биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Инна анзальнаху фи лейлатил кадр. Инна, поистине, анзальнаху, мы не спаслали его в ночь предопределения. А что его-то? Что именно Аллах Субханаху ва Тааля не спаслал? Почему Аллах Субханаху ва Тааля именно с этого начал? И вот здесь мы понимаем то, что Аллах Субханаху ва Тааля в эту ночь, в ночь предопределения, не спаслал Коран целиком и полностью. Человек опять может задаться вопросом, как целиком и полностью? Он же не спасался пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, в течение 23 лет. 13 в Мекке и 10 в Медине. Но здесь Аллах Субханаху ва Тааля в эту ночь Коран, слова Аллаха, не спаслал на первое небо. Откуда? Из Лаухуль Махфуз, из хранимых скрижалей. То есть вот здесь Аллах Субханаху ва Тааля показывает нам величие слов Аллаха. Из-за этого вот здесь мы должны понимать то, что месяц Рамазан – это месяц Корана. Шахру Рамадан аллази унзиля фихи аль-Коран. Худан линнаси ва баййинати миналь худа валь фуркан. То есть месяц Рамазан Аллах Субханаху ва Тааля не спаслал Коран. Для чего? Худан линнас, чтобы идти по прямому пути. И каждый из нас в этом нуждается. И вот здесь у нас есть возможность укрепиться на этом пути. И мы, чувствуя то, что вот-вот месяц Рамадан уже закончится, должны укреплять свои позиции, читая, размышляя и, конечно же, обращаясь к Аллаху Субханаху ва Тааля. Чтобы Аллах Субханаху ва Тааля открыл для нас
сладость чтения Корана. Альхамдулилля, да, мы буквы изучаем, альхамдулилля, мы правила таджвида изучаем, читаем, слушаем его. Но все-таки что-то не хватает. Почему мушрики, да, арабы, которые не были мусульманами, когда они слышали Коран, они завораживались. Даже было такое, то, что когда пророк Мухаммад ﷺ читал суру Наджм, они совершили саджда. Почему? Потому что они уходили в этот Коран, в слова Аллаха. Из этого мы тоже, вот в этой последние ночи, благословенные ночи, тоже должны просить у Аллаха: о Аллах, сделай Коран для нашего сердца рабиа кулуби. Рабиа, что это? Весной. Вот когда весна наступает, да, весь мир, он начинает зеленеть, становится красивее, вкусно пахнет. Вот так же и мы должны просить. И, конечно же, не только должны мечтать: вот бы я выучил Коран, но хотя бы делать какие-то шаги к этому. Дальше Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Вама адрака ма лейлатуль кадр». Откуда ты мог знать, что такое ночь предопределения? Что такое вообще? Зачем Аллах Субханаху ва Тааля выделил эту ночь? Чем она особенная? И Аллах Субханаху ва Тааля задает вопрос: для чего? Чтобы привлечь внимание. Не просто так. Потому что бывает такое, то, что в одно ухо залетело, в другое вылетело. Но здесь, задав вопрос, Аллах Субханаху ва Тааля привлекает наше внимание. Обрати восклицательный знак, да, например, красным, и ты сразу: ага, здесь что-то важное. И Аллах Субханаху ва Тааля в третьем аяте что говорит? «Лейлатуль кадри хайрум мин альфи шахр». Лучше, чем 1000 месяцев. Лучше. Не приравнивается, а лучше. Лучше, чем 83 года. Столько сейчас не живут. Получается, эта ночь лучше, чем жизнь человека. И вот эту ночь, конечно же, мы должны искать, бодрствовать, стараться, стремиться. Потому что по причине этой ночи нашего старания Аллах Субханаху ва Тааля нас может возвеличить, вести в рай, дать степеня. И каждый нас старается, конечно же. И дальше, указывая на эту ночь, на величие этой ночи, Аллах Субханаху ва Тааля что говорит? «Таназзалуль малаикату варруху фиха». Таназзуль. Не просто назаля, а когда вот эта буква «з» удваивается, да, то это означает то, что ангелы не просто спускаются, они по много-много спускаются. Их очень много. И вдобавок к этому варрух. Рух здесь имеется в виду ангел Джибриль. Мы знаем то, что ангел Джибриль, он спускается на землю в особенных случаях, когда что-то очень важное, что-то надо передать. И вот здесь то же самое. «Биизни раббихи мин кулли амр». С дозволения Господа их, чтобы исполнить приказ Аллаха. И вот здесь самое важное для нас, 5-й аят, «Салямун». То есть, эта ночь, у нее есть свой срок. Сколько хочешь, только и поклоняйся. Нет. Салямун. У нее есть свои границы. Хия хатта матла'иль фаджр. Вот эта ночь, срок у нее до рассвета. То есть, сахар тамам. Вот сейчас, если посмотреть, 2:50. Люди могут таравих прочитать, пойти домой и все, лечь спать и
возможно, ты даже не проснешься. Но почему пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, выделил и сказал: ищите, старайтесь, проявляйте терпение, проявляйте усердие. С какой целью? Потому что мы эту ночь можем потерять, не застать. А это очень важно для нас. Именно для нас. Это больше никому не надо. Ни Хазрату, ни Аллаху. Нам это надо. Это мне необходимо. Из-за этого мы должны проявить усердие. Да, завтра надо идти на работу. Да, у кого-то какие-то важные дела. Но мы должны понять, эта ночь тоже для нас очень важна. И мы хотя бы какой-то минимум должны сделать. Может быть, ты не всю ночь будешь простаивать в молитве, в дуа, в зикре, в чтении Корана. Хотя бы какую-то часть. 10 минут, 15 минут. А то под конец Рамадана, да, уже человек устает. Это уж особенность человека. Когда ты что-то делаешь, организм он устает. И вот здесь пророк Мухаммад, саллаллаху алейхиссалям, что говорится, он еще уже затягивал свой изар, свой ремень, скажем так. Еще больше готовился проявить усердие. Потому что это все, финиш. И нам остался последний спорт. Почему? Потому что мы не знаем, на следующий год будет эта ночь или нет. То есть она-то будет, иншаллах. Но для тебя, конкретно для тебя, будет или нет, очень большой вопрос. Из-за этого давайте стараться. Да, сейчас таравих прочитаем, иншаллах, мы за это получим награду. Но дома, с детьми, с женой, как пророк Мухаммад, саллаллаху алейхиссалям, он будил. Он не говорил: дети, ярар, пусть спят. Нет. Когда ты будешь своего ребенка, ты показываешь, что это важно. Важность. Ты же, если вот с утра едешь куда-нибудь там в Казань или в деревню, ты же не оставляешь: яра, юкласынды. Ты же с собой его берешь. Здесь то же самое. Мы должны им показывать сейчас. Не когда им станет 20-25 лет. Нет, сейчас уже должны. И пророк Мухаммад салям будил своих домочадцев. Он даже шел к Али, к Фатиме. Али кто это? Кто это? Киевы, еще плюс его двоюродный братишка. К Фатиме, к своей дочери стучался и говорил: вы все еще спите, что ли? Видите? Мы тоже должны вот так вот проявлять старание по мере возможностей. Из этого давайте себя, за своих близких, братьев переживать и, конечно же, просить. Пусть Аллах примет наше поклонение, простит нам наши грехи, даст еще сил, чтобы последний спорт, потому что, да, кто-то уже начинает болеть или еще что-то. Нет, пусть Аллах даст нам силы, здоровье и, конечно же, даст возможность застать эту ночь, получить обещанную награду и войти в райские сады Фирдаус через врата Ар-Райян. Субханаллах бихамдик, шаду ан ла иляха илля ант, астагфиру ва джазакум. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху